В джунглях тигренку не спится, говорит ему мама-тигрица: «Спи, мой теплый котенок». А в доме котенку не спится, но кошка не будет сердиться, носом в котенка потычет и промурлычет: «Спи, мой храбрый тигренок». Все мамы на свете такие, как эти, и если ночью не спят их дети, они укачают их снова, полижут, погладят и быстро найдут самое доброе слово.